Вот купил себе новую игрушку. Ты что, Шурик от меня ждал? Да. Вообще. Всем привет! Вы на канале Дом. В этом видео мы покажем, как мы делали кронштейн для дымохода под опору. Подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить наши новые видео. Новый сварочник ни разу не варил, вообще ни разу. Да, муж берется за любую работу, даже если этого не делал никогда. Вот купил себе новую игрушку. Маску джедайскую. Да, дожил, что сварочник покупаю. Чё, зато потом можно много прикольного наделать в саду. Сколько стоил он, сварочный? 7200, да, по-моему? А что такое 190? 7600 стоит. 7600, а 190 что это такое? Мощность или что это? Давай, давай, брошу.
Ну, Так, теперь мне надо уголок. ух, холодно. Давай я расскажу. Это будет кронштейн для нашего дымохода в самом низу. Он будет держать основную эту часть нижнюю. Сейчас у нас там стоит покупной, но он слабенький. Мы его наверх поднимем, а этот вниз сделаем. Он будет держать тройник. Строго не судите, все впервые. Насрал, конечно, но ничего. Сейчас покажу вам, где будет уголок. И вот эти кронштейны мы уберем. Они пойдут вот туда наверх. Вот, а здесь будет уголок. Примеряем уголок. Ну, замечательно. Там надо тоже, да, вот эти прибивать. Ой, молодец, папочка. Отделки дома у нас пока нет, поэтому приходится вот так вот выкручиваться Так, неси. на брусках. Неси. На Что? втором этаже дрельку. Она в сумке, наверное. Желтая, которая. Сейчас. Делаем второй уголок. Не забываем подписываться на канал, ставить лайки. Как вот это шлем этот называется? А? Знает, знает. Тоже ресантовский. С регулировкой. Не знаю чего. Ты что, Шурик от меня ждал? Да? Вообще. За первый опыт сварки. Первый опыт сварки. Он получился вроде отличный, очень мощный. Я доволен первым результатом. Сварки. Всем пока.